Мой дед угрюмого был нрава. Его седая борода и на угрозы, и на браво лишь тихо шевелилась, да. Проковыляет мимо лавок, где героини соцтруда выгуливают грозных шавок, и на их здрасте бросит «да». Об этом знала вся округа. Экстравагантно и седа у деда завелась подруга, на чьи люблю, твердил он, «да». Дарю ему ружье для дичи, двуствольное, не ерунда. К охоте дед не безразличен, но слышу лишь гудение, «да». И тут спросил я откровенно, ну отчего же ты всегда на все вопросы непременно талдычишь скучное «мда»? И дед ответил мне прекрасно, достали ведь эти их мать, когда без лишних слов все ясно, зачем на ветер их бросать?